Всем привет, уважаемые! Сейчас мы такую тему затронем про здоровье. Ну, понимаете, сейчас вирусы, все такое прочее, сопли, все ходят, сморкаются, чихают. Но я говорю про здоровье наших автомобилей. Очень вещь дорогостоящая сейчас. И что можно предпринять, чтобы они не заболели сильно? Вот смотрите. Вот мой автомобиль. Nissan Premiera P12. Она 2007 года. У нее пробег 170 тысяч. Значит, какие были у меня проблемы? У меня проблемы были такие, что месяца два я ездил, и у меня гидроусилитель руля гудел. Так, заводим сейчас машину холодную. На улице минус 17. Вот, ледяная машина. Поворачиваю руль. Вы чего-нибудь слышите? Я ничего не слышу. Я слышу только, как ровно работает моторчик. А у меня что было? Покачиваю руль, вот так вот немножко влево, раз, начинает петь гидроусилитель. Покачиваю вправо, начинает петь гидроусилитель. Ну, соответственно, на крайних выворотах тоже он у меня орал. Но я думал, поорет, перестанет. Но хрен-то с два. Приехал, значит, я к этому, к слесарю знакомому. Он посмотрел. Ну, наверное, может быть, это рейка у тебя, может быть, у тебя там это что, карданчик вот этот закусывает рулевой. А я говорю, знаешь, друг, я вот в 16 году менял масло в гидроусилителе. Может быть, нам его поменять? Он говорит, ну я сейчас пока не знаю, как это лучше сделать. И он мне поменял, кстати, масло в двигателе, фильтр, все там на подъемнике, все отлично я сделал, да? Вот. Хотя тоже я как бы думаю, а что я вот каждый год масло-то меняю с фильтром? У меня пробег-то всего 4500 за год, ну, на пенсии когда. Вот, а здесь у меня получился, что с 16 года я не менял масло. Я взял, значит, две вот таких баночки. Они по пол-литра. Вот. Это фирменное гидромасло для гидроусилителя. Поехал, значит, в сервис. Мне сказали, жди. Прождал я 1,5 часа. Слесарь загнал меня. Чуть-чуть передок приподнял. Ну, короче, слил там, выкачал этой вакуумной хренью все с гидроусилителя. Я говорю, только мне, пожалуйста, бачок сними, и там это, что там, сеточка или что, помой. Он говорит, ну хорошо. Только, говорит, у нас, нам не дает, нечем промывать. Вот тут от клиента есть там какая-то жидкость. Я говорю, ну ты мне сделай, я тебе доплачу. Короче, он мне все это дело, значит, прочистил, залил, прокачал. И что самое смешное, обратите внимание, он говорит, ты знаешь, все равно какой-то, говорит, есть вот это у тебя гул, когда рулем качаешь. И ты посмотри, говорит, в бачке, где жидкость, пузырится, говорит, смотри, пузырится. И он меня так запугал, он говорит, это у тебя, наверное, насос гидроусилителя, все. Я говорю, да ладно. Он говорит, ну да, что-то руль тяжеловатый. Я говорю, да
я поеду, наверное. Сколько денег? Он говорит, ну 1000 рублей. Я ему отдал 1000 рублей. Я еду. Руль работает прекрасно. И пока я ехал домой, я забыл о том, с какой проблемой я к нему приехал. То есть руль вообще бесшумный стал. А, кстати, пузыри, даже когда там у него машина постояла в сервисе, вот, вот видите, какая вот. Ну, я считаю, что это нормально. О. Но у меня-то был вообще кошмар. Короче, вот так вот, ребята, надо менять масло в гидроусилителе, и все тогда будет у вас хорошо. Ладно, давайте. Всем физкульт привет.